Добрый день, ребята! В сегодняшнем видео хочу показать, как всегда, можно сказать, свою сегодняшнюю проблему в автомобиле ВАЗ-2115. Значит, при зажатии, кверху стеклоподъемника посторонний звук, как буду устранять и почему он у меня появился. Давайте увидим. Вот стеклоподъемник работает, все нормально, но когда он доходит кверху, давайте услышим. Вы услышали этот звук? Еще раз. На нервы давит. Можно применить универсальная силиконовая смазка, взять залить. Но я буду выходить вот с таким положением. Возьму, одну салфеточку, а может две даже нужно будет применить, и в отверстие, в щели здесь, эту щель, только кверху, вот здесь, именно где палец, я вставлю, салфеточку по периметру такого, именно начиная отсюда и заканчивая здесь, одной, наверное, будет мало, возьмем две, сожмем вот так, сделаем приблизительно вот таким образом. И сейчас ставим. Давайте будем вставлять сейчас. Давайте сейчас еще раз попробуем. Еще есть. Давайте еще дальше попробуем. Ставил по всему периметру. Давайте попробуем. Не, оно мне не помогло. Все нужно достать. Давайте сразу кожух снимем, попробуем без него. Давайте попробуем, дожать. Ручку попробуем, снимем сейчас. Попробуем дожать. Ребята, докрутил капельку ручку, но это роли оно никакой не дало мне. Давайте все поставим на место. Уже когда я снял второй уплотнитель, этот второй, все, проблема исчезла. Давайте увидим. Не, еще есть капельку. Есть, блядь. Как она мне на нервы давит. Давайте будем еще искать причину. Ну, возьму силикон. Ну, давай для эксперимента попробуем. Блин, неудобно. Давайте так сейчас. Не знаю, как мертвому кадилу может помочь. Ну так, по всем периметру. Силикон, мне не помог. Снял уплотнители. Тоже не помогло мне. На угол взял здесь торец, установил резинку такую плотную. Шума меньше стало. Здесь салфеточку в эти места я вставил. Шум еще есть. Сейчас установлю на место уплотнители, тогда буду что-то делать. В итоге, ребята, я плюнул, реально все достал, блядь. Это, блядь. И стало все на место. Без всяких приколов, блин. Без всяких доработок. Ну, ребята, я помучился приблизительно часа, наверное, 2-1,5, блин. И вынимал, и ставил, и заливал. Ну, что я только не делал, блин. Ребята, если кому-то понравилось мое видео, можете поставить лайк. Ожидаем новое видео.
До новых встреч. В правом верхнем углу есть колокольчик, можете нажать на колокольчик. Я всегда добавляю новые видео, оно будет вам приходить, короче, на почту. И вам будет как бы уведомление, что Сергей Серж, канал этот, на который вы подписаны будете, закинул новые видео. До новых встреч.